Почему сердце стучит от страха? Это естественная физиологическая реакция. Когда мы испытываем страх, сердце начинает работать быстрее, чтобы выработать дополнительный ресурс, чтобы мы могли справиться с источником опасности, например, убежать от него. При панических атаках этот источник опасности часто не очевиден, и поэтому бежать некуда. И от этого становится еще страшнее, и сердце, соответственно, стучит еще быстрее.